Вы должны принять правильное решение, правильное решение и стоять строго присяги и служить присяге на верность народу, народу Крыма. Все, кто готов выехать, мы сделаем вам в коридор. Ребята, подумайте, но не поддавайтесь вы на дурное поведение Тенюха. Он преступник, и пьяница. просим, да, и пьяница. пьяница, просим вас, одумайтесь и выходите. Ребята, вот вы сейчас стоите и защищаете стену, а для вас самое главное это ваша жизнь. У вас есть матери, и их слезы такие же самые, как и наши. Мы вас просим, выходите к нам, бросайте то, что произошло на Украине, это переворот, он не для вас. И не для простых людей, а для кучки негодяев. Подумайте, услышьте нас! Выходите к нам! Мы вас здесь ждем! И вас здесь никто пальцем не тронет! Выходите! Ничего не бойтесь! Я знаю, что вас запугивают, запугивают вашими семьями. Выходите! Вы же, мужики, черт побери! И вы отлично понимаете, что на, Фа на Украине пришел фашизм! Некому уже больше служить! Мы матери Севастополя. Там стоят у нас матери детей, которые находятся на Украине, которых задерживают. Давайте вместе покончим с этим беспределом. И если вы уже так хотите, восстановите свою республику Украину, верните нормальную власть, выходите, станьте вместе с нами. Вас обманывает Гайдук. Мы есть, и мы обещали хорошую должность. Уважаемые офицеры, дорогие ребята, которые служат по контракту, от имени солдатских матерей всей Украины я прошу вас выйти. Я прошу вас принять решение, потому что на сегодняшний день от вашего решения зависят жизни тех ребят, которые ушли из Крыма и служат на территории Украины. На сегодняшний день они являются заложниками там, на территории Украины, за пределами Крыма. Мамы рыдают в голос и просят вернуть своих сыновей. И именно от вашего сегодняшнего решения зависит, как будут развиваться события с нашими сыновьями-срочниками. Эти мальчишки, которые пошли отдать долг нашей стране, родине Украине теперь стали заложниками политической, политической ситуации. На вашей совести будет жизнь и здоровье наших, наших ребят. Подумайте, Подумайте еще раз. Самое настоящее преступление было совершено, совершено когда мы с вами Россию разделили нашу великую державу по имени Советский, Советский Союз. Мы позволили вас ведь, Америке во всем мире. Ребята, выходите, давайте, давайте объединимся и прекратим раз навсегда. Это, Это безобразие, мировое безобразие 21 века. века. Разгляй, разгляй Америки. Посмотрите, что я сделала с Сратом, с Югославией. Но мы не мы с, с вами одной крови, один корень русский. Позвольте, чтобы, чтобы у, нас у нас провелась кровь. Кровь, кровь, кровь на этой же Украине, а край не России. Подумайте а о своих семьях, ведь этим вашим тузам, тузам есть что терять. Они за вас богатели, жирели. А у вас что? Контракт, оклад, оклад. и семьи, которые нуждаются в вашей, вашей поддержке. Я как мать, женщина, обращаюсь к вам. Разум должен победить. Выходите. Вы даже присягая не знали, кому присягаете. Каждый военный присягает, наверное, своего народа. Yeah! <laughs> Да, это у ⁇ лка, как он был первого. Да, да, да. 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 Да.

Выходим, ребята! Не давали преступники, ребята, не выбирайте. Да, вы? да где вас волят? От чего вы идете служить? хотите служить? Черноморцы, преступники, от чего волят? Чего? От народу! Чего волят? Нет государства. Он вчера, вот вчера направил технику на мирных людей. Луганска и Донецка, ну чего с ума сошли? Нету этого государства, они его захватили, разодрали, разорвали, бандиты. Да нет, и эта страна будет ваша. Луганск стоит, Днепропетровск стоит. Так получилось, что в украинской армии. Но надо дождаться какого-то общего, надо общего какого-то дождаться. Пусть правительство решит, не придет с Киева приказ, Армия это уходим, все, это уйдут. Дайте вывезти тогда войска. Ребята. Все назад, парни, все назад! А чего? Давайте кламосы! Назад, назад, назад! А ты, пыль, смотрите, мы все назад все не мы сейчас понимаем, здесь стоящее это решение. Все это должно быть разумно, грамотно, решено на уровне переговоров. А не здесь силой, блин, с оружием. Вашего без... я мужчина мы мы команду. Командующий это командующий участие. дал, дал Давай команду. Это, мы, вот на этом пятачке сейчас вопрос не решат. решат э, да, да, у нас Я вам не скажу так. Преступный приказ. есть командир. Город этой Он же это это Севастополя Мы не собираемся в Ребята, ваши города. Многие домой хотят. Пока сейчас решают. Вот здесь многие Вот поэтому мы ждем тоже команды. Нет, понимаете, Уже добро вбро, на использование оружия вам командир вас дал. Вы видите, да, у кого-то здесь, здесь оружие нет, Здесь нет оружия ни у, у нас, кого. Турчьёв, нет, нет самое главное, не Мы сделаем коридор, Как кто хочет, уйдет. Переговоры и дальше пускай переговаривают. Какое бы ни было отношение к Януковичу, он избранный. Мы с вами хотели и голосовали. Наши родственники знакомые. Кто имел право его свергнуть. И теперь отдавать преступные приказы, какие бы они ни были. Мне Я задаю всем, чтобы хочу, чтобы люди услышать и увидеть, что люди это понимают. Это, это, это и давайте просто да. А Не я здесь. В настоящий и момент вы, у вас у меня, самые у большие погоды. У вас ко мне вопрос. здесь у всех такие, практически. Потому что мы пришли в кто-то кто должен э, из вас, тех людей, которым доверяют ну, не, находящиеся не, здесь солдаты, и офицеры, сказать о том, что э, не мы вот со стороны пришедшие, мы хотим просто диалога общего, чтобы между населением было Ребята, и, если а вы, как командиры, насильно должны сказать, кто имеет право сейчас отдать легитимный приказ в Украине, вашим коллегам, верховный вашим подчиненным, какой? Кто? Сейчас кто верховный ну, он незаконный. Но, это вы сейчас, сейчас управление идет непосредственно. Ну, а через ну понимаете, сейчас полностью будет Давайте отравил, сейчас мы будем, давайте мы будем руководствоваться еще управимся. приказами какого-нибудь смотрящего там бандита. А в, Крыму. Камрад, а в не А вы не догадывались? И... Вы офицер, вы умный человек. Вы не догадывались, что за счет вас сейчас хотят просто развязать боевые действия? У вас такой мысли не было. Еще, если уже повторить неоднократно, мы приняли присягу. Мы ждем указания непосредственно наших командиров. Вы присягу народу давали? Народ. А мы они не они а, мы а мы не не А где вы там не А народ вот стоит. Вот народ стоит. За нашими спинами тоже народ стоит. Где? Понятно. Все, мы хотим все. только да. того, мы чтобы был мир и порядок, чтобы не да. было между нами, не было никакой страны. Мы, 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 а мы показываем. А а да. Видите? Он, может, Ни один человек не пришел не сегодня с оружием. Ни один. Понимаете? Не все не все, палочки, все реально ничего. понимают, что мы все братья. Никто не хочет этой войны. Она никому не нужна. А как же вчерашняя договоренность? Какая договоренность? Ну убили у нас папочки. Серега, Серега, твои речки плохие, да? Немножко. Какой? Какой? Серега, сейчас скиснет.